Начинаем пресс-конференцию. На пресс-конференции присутствует главный тренер нашей России Юрий Николаевич Ярошенко. Пожалуйста, вопрос. Скажите, пожалуйста, в первом таймере или а во втором нужно было с умам добавить, чтобы результат? Ну, я вам скажу, так футбол, наверное, длится с первой и до последней добавлено минут. Поэтому нам надо было, наверное, с первой минуты и до последней. Мы, в общем-то, сегодня сделали такой футбольный спектакль для зрителей. Вот. Допустили очень много ошибок, в особенности это касается оборонительных действий, не самих оборонительных, а в начале организации атакующих действий, где мы, в общем-то, допустили в первом тайме две ошибки, когда, в общем-то, произошло взятие наших ворот. Вот. Но, опять же, мы говорим, что соперник действительно квалифицированный, очень грамотный. Он заставил нас ошибиться. Поэтому, я думаю, футбол всем понравился. И, знаете, дерби, оно, наверное, такое и должно быть. Я очень рад в плане организации игры. Наши команды плюс проявили морально-волевые качества. Ну и Опять же говорю, да, допускали ошибки, но мы хотели играть в тот футбол, который, в общем-то, все время исповедует. Поэтому так получилось, так что, наверное, Ахтырка расстроилась чуть-чуть. Мы удовлетворены ничейным результатом. Поэтому я ребят поблагодарил. Это их заслуга, огромная заслуга. Мы работаем очень много, действительно, для внимания каждому сопернику. И, и стараемся, чтобы наше мастерство Совершенствовалось каждого футболиста. Еще вопрос, пожалуйста. Поступающийся день 3, чьи верил, и в течение можно вряд ли Я верил. Я верил. Почему? Потому что в первом тайме видно было, что в организации контроля мяча у нас есть, появляются зоны, где мы можем воспользоваться пространством. То, что и получилось во втором тайме, плюс своевременные замены все-таки. У нас очень много молодых ребят, которые пока не выдерживают психологической нагрузки в первую очередь, Ну и на фоне усталости появляется технический брак. Поэтому нам мы своевременно сделали замены, в общем-то, вы сами видели, усилили атакующие действия своей команды. Ну и как итог, в общем-то, ну я до конца верил, поверьте, я даже верил, что мы можем четвертый забить. Слава Богу, что мы не пропустили четвертый. У них был момент, что поэтому... Но я говорю, что дерби такое должно быть. Быть своим футболистом я был, в Польше играл, светники, и мы с Люблиным. Там у нас дерби такое. Тогда только первый раз еще узнал, что такое дерби. Вот. Очень много зрителей собирается даже на уровне, ну там как первая лига, как наша первая лига. Поэтому очень интересны такие матчи, и мы очень хорошо, внимательно готовились к сопернику. Я с уважением отношусь к Ахтырке, с уважением отношусь к э, футболистам те, которые здесь есть. Мы очень качественно разбирали соперника и старались, в общем-то, преподнести какой-то сюрприз. Не знаю, получилось, не получилось, но счет на табло 3. Получилось. В один вы уже эмоционально реагировали на действия судьи. Это эмоции или что-то но я вам скажу так, это и эмоции, это и, наверное, все-таки не наша эта квалификация лазить в действие арбитра. Но есть некоторые эпизоды, когда мы, в общем-то, понимаем, что можно по-другому трактовать. Опять я не в ущерб или не в обиду судейскому корпусу скажу, но это, знаете, это, они должны нас понимать, мы их должны понимать. Поэтому мы как бы исходим из этого, так что я думаю, что вы знаете, с обеих сторон такое было давление чуть-чуть на судью, но я считаю, что справился, те моменты, которые там в спинарте, ну это надо смотреть, это надо принять решение очень быстро и знаете, здесь нет даже сенса о чем-то говорить. Я очень благодарен э, ахтырским болельщикам, ажиотаж такой хороший был, плюс очень действительно как бы, благодарен. У нас открытый футбол сегодня получился, поэтому огромное спасибо команде Ахтырки, ну и в первую очередь, конечно, огромное спасибо своим футболистам Кокасум. Мы чуть-чуть традицию поменяли, до этого мы даже ничьи здесь не играли. Плюс домашний матч мы тоже даже ничьи. Ну, в общем-то, две ничьи в этом сезоне мы выцарапали у Ахтырки. Я буду считать, что выцарапали. Почему? Потому что у нас только команда становления, она молодая, очень перспективная. Поэтому будущее будет, наверное, будем стараться, чтобы было за нами. Спасибо огромное. Спасибо. Спасибо.